Праздник малой авиации «Сургут» вновь станет площадкой для проведения чемпионата России и национальных соревнований по самолетному спорту. Напомню, в прошлом году пилоты со всей страны впервые съехались в наш город. Теперь это уникальное событие становится традиционным. Состязания также пройдут на аэродроме Боровая. Ожидается приезд 35 спортсменов из Югры, Самарской, Воронежской, Калужской и Ивановской областей, а также Пермского края, Москвы и Санкт-Петербурга. Чемпионат пройдет с 14 по 20 августа. В программе помимо соревнований и развлечений для зрителей показательные выступления сургутской пилотажной группы «Барсы», шоу от парашютистов, показ различной техники и концерт.